Привет, это канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про малую львиную собаку. Маленький лев с густой гривой. Именно так часто называют малую львиную собаку. Благодаря своей необычной внешности и ласковому характеру, представители породы были крайне популярны в эпоху Ренессанса в знатных домах Франции, Германии, Испании и Италии. Сегодня малые львиные собаки встречаются редко, но от этого они не менее ценны. Представители породы – идеальные компаньоны. Они умны, преданы и послушны. Она очень игривая, очень веселая, очень коммуникабельная и очень хорошо слушается. Хорошо дрессируется для декорации, удивительно вообще. Малая львиная собака имеет небольшое тело квадратного формата. Рост в холке у представителей породы обычно колеблется от 25 до 33 сантиметров, а вес, как правило, составляет от 4 до 8 килограммов. Шерсть у этих животных густая и волнистая. Наиболее распространенные окрасы у малой львиной собаки – белый, черный и палевый. Малые львиные собаки – очень общительные животные. Они отлично ладят с другими домашними питомцами. Кроме этого, представители породы любят играть с детьми. Малые львиные собаки очень сильно привязываются к своему хозяину и способны впасть в настоящую депрессию при долгой разлуке с ним. Малая львиная собака не сложна в уходе. Достаточно вовремя чистить глаза, уши и зубы питомца, стричь когти по мере необходимости, следить за тем, чтобы питание животного было сбалансированным, совершать активные ежедневные прогулки вместе с любимцем. Также, безусловно, особое внимание стоит уделять шерсти малой львиной собаки. Наверное, самое сложное – это шерсть. Вот. Но достаточно мыть раз в неделю и увлажнять шерсть. В общем, никаких особых проблем нет. И, в общем, как такового груминга, бреются ноги и бреется вот сзади. Но просто машинка буквально раз в месяц-полтора. Средняя продолжительность жизни малой львиной собаки составляет от 12 до 14 лет. О других интересных породах вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!